что, ребята, я сам пришел, мне какую-то записку там потом опять оставил, какую историю мой, которую он засадил. Немного быть, ребята. Там ничего нету. Да. Вот тут ничего нету, там какая-то печка. Так. Никуда нет. Так. Чуть писать меня. Ребят, опять он меня отрубил. Куда-то он вообще пропал. Я не знаю куда. Что делать? Напишите опять в комментариях. Я не знаю, ребят. Вторую часть. В любой день, в любое время мы придем. Просто прервемся. Он не ожидает как-то. Как он знает мой адрес? Не знаю. Походу. Как он знает мой канал? Я не знаю, ребят. Напишите в комментариях. Все в комментариях. Всем удачи, всем пока. И второй. Я вывел пацанов. Майже меня не всадил кровь. Кровь, что там? Он меня что-то всадил, походу. Как в крови. Я не знаю. Всем удачи, всем пока. Давайте, ребят, 50 лайков на участие. Всем удачи, всем пока.